Путин снова вышел с гениальной идеей. Это окончание войны? Как видите ситуацию? Нет, это не окончание войны. То совершенно логично дать нашим солдатам пару дней отдохнуть, попраздновать День Победы. А еще российский диктатор прямо заявил, что готовится до новых войн. Прогнозировать и понимать. якими можуть бути потенціальні ворожини конфлікти будь Після того, як ми вирішимо свої проблеми в Чорноморському регіоні. Ми будемо рішати проблеми в Балтійському регіоні. Як так звана Російська Федерація налаштована на мир, розкажу вам я, Анастасія Нріцина, у новому випуску обережно зомбоящик. Але ви, друзі, не забудьте, будь ласка, поставити свій лайк і обов'язково написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. Погнали! Президент Путін Объявил трехдневное перемирие в честь 80-летия победы. Прекращение огня из гуманитарных целей начнет действовать в полночь 8 мая и продлится до полуночи 11 числа. Кремль призвал Украину поступить аналогично. Если ВСУ продолжит атаки, армия России даст на это эффективный ответ. При этом Москва готова к мирным переговорам без предварительных условий. мирним переговором, який помогу страніть первопричину української війни, Володимир Путін в чергове робить із Трампа дурня і маніпулює світом. Російський диктатор знову вирішив оголосити так зване перемир'я. Для чого цей спектакль? Варіантів декілька. Але я розпочну із найцікавішого. Як ви знаєте, цього року росіяни готуються відзначати так званий День Побіди. Москва буде приймати значну кількість іноземних гостей. Свою присутність бункерному діду вже підтвердили лідери Вірменії, Білорусі, Куби, Сербії, Словаччини, Венесуели, Буркіна-Фасо та навіть Китаю. Ми э, ждемо офіційного візиту председателя Китайської Народної Республіки Сі Цзінпіна в Російську Федерацію для участі в празнуванні 80 десятиліття Великої Побіди, це гарний привіт Дональду Трампу, який досі вірить, що може відірвати Росію від Китаю. Але повернімося до дня побіди. Цим іноземним гостям Путін не може гарантувати безпеку. Він не вірить у власну ППО. ПВО працює і доволі часто працює криво, і ракети часто старі. Є ще запас старих советських ракет. Ну а ще всі ж прекрасно розуміють, що 9 травня у центрі Москви буде багато військової техніки і особового складу. До речі, красною площею разом із росіянами пройдуть і північнокорейці, які воювали проти України. Тому туди однозначно можна було б відправити невідомі добрі безпілотники чи навіть ракети. Бо як каже сам Путін, це легітимна ціль, що татмічають там на водку п'ють і так далі. Це гражданське об'єкт, гражданське, но ціль яка воєнне. Звісно, що Путін не хоче українських привітань, тому він і оголосив так зване перемир'я. Бо якщо 9 травня частина РФ сидітиме у підвалах під виття повітряної тривоги, то казки про велику перемогу можна відразу зливати в унітаз. Ну а еще такими заявами Путин, известно, підіграє Дональду Трампу. И мы, конечно же, подыгрываем Трампу. Вторая задача это помочь Трампу перед его ста днями дать ему какой-то реальный практический эффект. Мы говорим о перемирии объявленном верховном командующим. Для меня это например, показатель, что никакого глобального перемирия в ближайшую неделю не ожидается. Какая здесь а иначе психология? для чего надо было бы заранее объявлять перемирие именно на mm -hmm. День Победы, если договоренности вот они уже на столе, на длительное какое-то перемирие. Скорее всего, мы говорим о том, что мы действительно говорим. Мы на него, в иногда а, иногда перемирие продлевают. Мы, не, Я мы имею в виду то, да, что это, вот это этот разговор версия. о том, что оно вот там до 30 числа должно ну, да, состояться, да, да, скорее судим. всего, мы этого не видим. Ми просто даємо ще раз жест, да, ми роботу в этом направленні. это опять же подача вот достаточно вздорному була болістину Дональду Трампу. Російський правитель з усіх сил хоче сподобатися Дональду Трампу, особливо після погроз американського президента вести банківські чи вторинні санкції проти Росії. Але Трамп цю ініціативу Путіна здається не дуже оцінив. На об'явлене Москвою перемир'я вже відреагував буквально тільки що Вашингтон. Спикер пресс-секретарь Белого дома Каролина Левит заявила, что Трамп с оптимизмом смотрит на возможность регулирования конфликта, но у президента Америки растет, как она выразилась, раздражение обеими сторонами. Вместо временного прекращения огня американский президент выступает за полную остановку боевых действий. Решение о прекращении огня на первых полосах прямо сейчас всех без исключения мировых газет. Действия Москвы называют неожиданным жестом доброй воли, но основная масса пропагандистской прессы считает, что Путин просто убеждает Трампа в своей готовности к ведению переговоров. На деле он продолжит диктовать условия и давить на Зеленского. Так і є чергове одностороннє перемир'я це ще одна спроба Кремля тримати легітимні переговори в заручниках, щоб досягати додаткових поступок від Києва та Вашингтона. Але дивіться, як вони взагалі роблять з одного боку Скабєва і Пісков заявляють про прояв доброї волі в Росії і що вони, мовляв, демонструють готовність до миру без попередніх умов. Песков назвав перемір'я к юбілею папіти проявленням доброї волі Росії. А з іншого ж кінь Лавров, Патрушев, Медведєв повторюють вимоги для початку переговорів. Условия официальной Москвы снова озвучил Лавров. Планам Трампа эти условия не мешают. Мы останемся открытыми для переговоров, но мяч не на нашей стране, пока Киев не демонстрирует договороспособности. Иначе как объяснить то, что ВСУ не смогли соблюсти ни 30-дневный мораторий на удары по энергетическим объектам, ни 30-часовое пасхальное перемирие? Режим Зеленского показал отсутствие политической воли к миру и нежелание отказаться от продолжения войны, которая поддерживается русофобски настроенными кругами ряда стран Евросоюза, прежде всего Франции и Германии, а также Британии. – это окончание войны? Как видите ситуацию? Нет, это не окончание войны. Окончание войны будет тогда, когда будут выполнены все наши базовые требования. Наши базовые требования очень простые. Это новая система безопасности в Европе, которая этот расклад – со всех, так сказать, сторон не должен нам угрожать. То есть Украина не должна быть натовским государством, она не должна иметь нацистский режим внутри, она не должна быть вооружена до зубов, и никаких чужих военных на той территории, которая от Украины остается, быть не должно. Это наши базовые требования. Пока их не будет, война будет продолжаться. Это не значит, что не могут быть затишья, не могут быть перемирия. Тем более, что совершенно логично дать нашим солдатам пару дней отдохнуть, попраздновать День Победы, который эпохальный наш праздник, который, который главный наш праздник сейчас, по сути, да? это наша история. И этой историей мы живем, ведь война-то идет на тех же самых территориях, которые когда-то мы от гитлеровцев освобождали. И это совершенно логічно, і то що наш президент эту ініціативу. Ну це правильно. І поки офіційні особи Кремля розповідають, що Путін налаштований на мир, російські воєнкори кажуть все, як є в даному випадку, Я думаю, що. Ні, будуть ніка перемір'я, ніяких е, договореностей все буде продовжатися. Це перемир'я вигідне лише путіну. Ну, по-перше, він проведе свій парад у спокійній обстановці, накопичить дронів та ракет і знову все по новій. Ну а по-друге, Росія використає режим тиші для просування на фронті. Бо як пише телеграм-канал Ніколаївський ваньок, проблема такого одностороннього перемир'я в тому, що російські окупанти в цей час займають сіру зону. І поки українська сторона не може відкривати по них вогонь, ті закріплюються, ну а потім з нових вигідніших позицій штурмують українські посадки. Ми просто після 9 мая, коли це все закінчиться, Я думаю, через якось то время щось наша. более активная фаза и более масштабная фаза. Тому дуже хочется, этот цього разу якось на это все відругували Сполучені Штаты, вникнувши у реалии фронту. Такого рода временные перемирия не могут являться, конечно, фундаментом для долгосрочных для долгосрочных мирных соглашений. это тоже ясно, потому что в версии Трампа там, прекратили огонь, а дальше уже Договариваемся, но так это не сработает. Если огонь будет прекращен полностью, договориться уже будет практически невозможно. И Путин подчеркивает, что нас интересует э, ликвидация первопричины этого конфликта. В перекладе на зрозумілу мову. Это означает, что мы будем затягивать и далі, бо потребно выполнение всех наших умов. Бойкбу Россия справді хотіла миру. То вони зупинилися б зараз і не на кілька днів. Чомусь всі повинні чекати 8 травня, і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не параду. І саме тому ми вважаємо, світ вважає, що немає причин чекати 8 травня, і вогонь має бути припинений не на кілька днів. Щоб потім знов вбивати негайне, повне і безумовне припинення вогню. Щонайменше на 30 днів? Росіянам не потрібне 30-денне припинення вогню. Вони загалом бажають продовжувати війну саме тому і висувають свої нереалістичні умови, бо розуміють, що на них ніхто не піде. Російська федерація хоче не лише чотири області та Крим, про які постійно кричать: їм потрібна вся Україна. И даже больше. Можно предположить, что американский президент, рассуждая о мощной военной машине России, успел ознакомиться с совсем недавним интервью помощника президента и бывшего секретаря Совбеза нашего Николая Патрушева. Он в беседе с агентством ТАСС говорил об угрозах, которые создают для нашей страны в Черноморском регионе. Ну и апеллируя к опыту Донбасса, апеллируя к опыту Крыма, Патрушев предположил, что жители при Черноморских регионах Украины сами могут определить свое будущее и будут Будущее это вряд ли будет связано с неонацистами, которые сейчас хозяйничают в Киеве. Порт же славного города героя превращен в хаб для переброски вооружения, пункт базирования морских диверсантов. Полагаю, что у Одессы и подавляющего большинства ее жителей нет ничего общего с киевским режимом. После того, как ну, мы да, решим свои понял. проблемы в Черноморском регионе, мы будем решать проблемы в Балтийском регионе. Те, що Росія справді готується до війни з Європою, ні для кого не секрет. Але минулого тижня Путін особисто про це сказав. Під час засідання військово-промислової комісії він наказав виробляти ще більше зброї, бо цитую можуть бути потенційні збройні конфлікти майбутнього. Що касається безпілотників, Путін назвав їх найбільш серйозним фактором бойового успіху. В прошлом году в войска было поставлено более полутора миллионов БПЛА, в частности, каждый Божий день. Бойцам российской армии на передовую направляют около 4000 певидронов. Тем не менее, беспилотников не хватает, так что их производство по поручению Путина будут наращивать. Нашим вооруженным силам, заявил президент, нужно быть на шаг впереди, как это неоднократно случалось в последнее время. Без бюрократических проволочек эффективно необходимо адаптировать вооружение и технику к новым, быстро меняющимся формам и способам ведения боевых действий. Все возможности для этого у нас есть. Если мы сегодня об этом не подумаем, не позаботимся, завтра будет уже поздно. И, конечно, следует максимально учитывать глобальные тенденции развития военных технологий. То есть прогнозировать и понимать, какими могут быть потенциальные вооруженные конфликты будущего. А будущее стремительно приближается. И, и движение это все быстрее и быстрее. Скорости нарастают. А еще этим заседанием Путин звертается до своего глубинного народа, что мирного життя у найближчому майбутньому очікувати не варто. И сейчас он собрал людей, ключевых исполнителей, и объяснил, продолжаем. То, чего вы боялись, мир, не предвидится. И мы должны, мы приготовимся, и мы дальше будем в том же самом духе. И вот как раз в том самом списке, о котором Путин сегодня пробежался по нему, и он похвастался в том числе суперсовременным оружием, он не говорил о танках. Если раньше во что бы то ни стало, он хвастался, что у него есть танки нового поколения, которые не видны, которые стреляют, сами бегают, сами побеждают он также говорил про ракеты. Он очень любил до этого целые 10 лет показывать мультфильмы о том, какой это гиперзвук, о том, какой радиус поражения, о том, какие фантастические ракеты. Это все тоже вторично. Он не собирается вот так вот размашисто нападать на кого бы то ни было. Он будет это делать дронами и беспилотниками. Хочешь мира, готовься к войне. Сегодня президент России Владимир Путин провел заседание военно-промышленной комиссии Российской Федерации, где были представлены цифры, которые свидетельствуют о том, что российский оборонно-промышленный комплекс не просто сумел сохранить военно-технический паритет с Западом, но и самое главное обеспечил поставку новейших видов вооружения, военной техники, в войска, благодаря которым Россия выигрывает специальную военную операцию, идет вперед и имеет решающее превосходство в военно-технической сфере над ВСУ, хотя вооруженные силы Украины накачиваются новейшим западным вооружением. Это очень важная констатация, потому что мы понимаем, что реалии сегодня таковы, что не исключено, что уже в этом или в следующем году Соединенные Штаты Америки могут полностью вывести свой воинский контингент из Европы, убрать американское тактическое ядерное оружие с баз хранения в странах европейских, членах НАТО, и мы увидим абсолютно новую политическую реальность, коли Європа один на один залишиться з Росією. Саме на це Росія і розраховує. Вони все роблять для того, аби посварити Європу зі Штатами, аби дестабілізувати ситуацію всередині НАТО. Тому розмовляти з РФ треба зовсім по-іншому. Жорстко апетити у Путіна великі, а у Трампа є чим того нагодувати, та й так, щоб до всрачки. Американские ястребы требуют от Трампа не прекращать поддержку киевского режима. Экс-посол США в НАТО Ива Далдер утверждает, что Путин хочет захватить всю Украину и изменить европейскую архитектуру. Четырехзвездный генерал Джек Кин считает, что помимо Украины Путин хочет захватить всю Восточную Европу. Ну а сенатор-республиканец Джек Кеннеди Требує від Трампа показати путіну, що Вашингтон готов привратіть Росію. Цитата і Росіян теж цитата в корм для риб. Це звісно найкращий варіант перетворити Росію на корм для риб, але до цього ще далеко. Трампу було б добре запровадити спочатку нові санкції проти Росії і дати Україні зброю. Багато зброї Що для нас сьогодні важливо, ісхає з того, що говорив Путін. иметь к 2030 году развернутую группировку баллистических ракет мобильного базирования средней дальности Орешник, которые могут позволить России уничтожить любые военные производства, а лучше все крупнейших оборонных компаний Европы в первом ударе. І саме в той час, коли світова спільнота зосереджена на бойових діях в Україні, Росія тихо посилює свою військову присутність на інших ділянках кордону з Європою. До прикладу, у Петрозаводську, приблизно за 160 кілометрів від Фінляндії, російські війська вже розширюють бази для створення нового армійського командування, яке протягом кількох років має очолити десятки тисяч військовослужбовців. Західні аналитики и разведка считают, что эти силы готовятся к возможному конфликту с НАТО. Мовиться про це в новом материале «The Wall Street Journal». Издание Wall Street Journal» публикует спутниковые снимки, которые якобы фиксируют расширение российских военных баз, инфраструктуры на границе с Финляндией и Норвегией. Военные эксперты считают, что это часть подготовки Москвы к потенциальной войне с НАТО. На первом снимке якобы военная база Каменка, которая расположена в 60 километрах от границы с Финляндией. Американцы разглядели там и новый военный городок. На втором снимке военная база «Спутник» в 15 километрах от границы с Норвегией. Там американцы «Хайли Лайкли» увидели дополнительные ангары для военной техники. Что касается техники, высокопоставленные финские военные обращают внимание, что Россия производит около 300 новых танков Т-90. Вот. Предполагается, что новая техника накапливается для новой войны против НАТО. Финские военные утверждают, что есть около десятка пунктов, через которые российские механизированные подразделения могли бы пересечь их границу. Президент США Дональд Трамп, який прагне відновити відносини з Кремлем, і виступає за припинення війни через проговори, вважає, що побоювання щодо можливих подальших амбіцій Росії є перебільшеними. Проте дії Москви свідчать, що вони таки готуються. Та и российские пропагандисты подтверждают. Конечно, эти заявления реальны. Когда вот Александр Ильич Казаков Рижский пошло. предлагает брать Латвию, когда Дмитрий Медведев говорит буквально, вот сегодня, да, это же зампред Совбеза, говорит, что вся Европа должна быть денацифицирована. Потом говорит: мы, вот. конечно, нападать не собираемся. Да. Но а, я просто вижу, что люди, которые следят за Россией, политические аналитики, а, в буквально научных центрах, они это воспринимают Вы имеете в виду, за это. За... Да, конечно, ага. они смотрят и думают: ага, то есть, ну как бы довольно страшно. Представьте себя на месте э, какой-нибудь небольшой страны, когда рядом находящаяся страна, большая, с мощной армией ядерным оружием, говорит, что-то вы там все нацифицированы, сейчас я вас денацифицирую. Так не надо вякать ну, на ну, большой. Э, страну. надо эсэсовцев да, на улице выпускать каждый год, которые да. ходят и зигуют. И, в общем, вот на месте маленькой страны а, стоит, а, наверное, задуматься о том, это на, вопрос. что вы делаете а, в этом? Понимаете, это интересный вопрос. Стоит момент? ли воевать с Латвией, если нам Нет, не на улице? Алексей Сергеевич, подождите. Вот вопрос, он на самом деле очень простой. О нацистську символіку і лозунг в своїй діяті проета три програми у доповіді данської розвідки, опублікованій в лютому, зазначається, що Росія може розпочати масштабну війну в Європі протягом наступних п'яти років, якщо НАТО ослабне західні військові. Попереджають, що потенційне перемир'я лише дозволить Кремлю швидше переозброїти свої війська. Тож, друзі, коментуйте це відео, поширюйте його у соціальних мережах, щоб побачили якомога більше людей. І звісно, не піддавайтеся ворожій пропаганді. З вами була Анастасія Наріцина. Побачимось!